Первичная причина возникновения пожара является нарушение правил пожарной безопасности при эксплуатации и монтировании печи. Обязательно чистите дымоходы хотя бы перед сезоном. Не уходите из дома, чтобы печи ваши горели. Пусть вам даже там будет и тепло, когда вы придете, но тем не менее мы видим, это опасно. Вот мы на данном примере, что эта печь работала несколько суток. То есть она перегрелась, и стены домов, если они тем более деревянные, начали тлеть. Вот. По поводу электроприборов. Ситуация аналогична, не оставляйте их без присмотра. Не уходите из дома, оставляйте электроприборы. не дождалась тебя письменно